привет, меня зовут Оля. Это мое второе видео. Мне его должно... я как говорила в первом видео, там было у меня кристальный замок, мне, самолет я говорила в следующем сниму, по-моему, я не помню точно. Вот такой самолетик. Как видите, пони такая вот была, без сапожек. Вешечка. Вот. Сундучок. Открывается. Он цепляется на ножку, вот так может катить его. Или может так, какой снимается. Вот видите дырочка? Она может взять вот так вот, встать на него и открыть. Хотя сейчас сниму все, не мешают, они высокие слишком. Вот, видите. Такой. Тут наклеечка. Да. И вокруг сердечки. Так, про самолетик. Вот здесь вот пол. Цветочка. Крыша простая. Объемная. Дверца открывается. Тут сердечко. Такая дверца. Можно за него, а может тут специально такой разрезик. Вот так. Можно за сердечко, кому как удобно. Кстати, на этом, как вы видите, сердечко, вот цветочек точнее, и здесь цветочек такой. Реально прикольно, все крутится. Вот крутится, и вот крутится. Цветочка так мило. А вот здесь вот я забыла, я не помню, как это называется. Здесь копытце подкован. А внутри сердечко. Видите? А еще вот пульт управления, кнопки простые. Тут сердечки и подкова. Видите? Как вы помните, там пони вот это была. Там в наборе. И вот Pinkie Pie очень довольно красиво. Мне она очень понравилась. Заколочками я видео снимала. Вот помните, там заколочки были. Ей очень идет вот одна часть волос вот так вот, а вот другая вот так вот. Очень красиво получается. И на одну сторону она все закрученная, но когда вы раскрываете, и там видите, не вот так закручено. Как-то так вот хвостик сделан и некрасиво. Кудряшек таких нет. Вот. Что еще? Вот шлем на ней был. Шлем сейчас покажу. Когда я его купила. Мне подарили точнее. Вот шлем был. И юбочка желтая. Не перепутайте, желтая. Я не знаю точно сколько. Тут еще голубая есть. Вот. Кстати, на шлеме вот эта сосочка крутится. Я ее не делаю. Еще посреди шлема два разрезика. И вот тут подковка с сердечком. А посреди сердечко. Вешечка крутится. И вот так ездит. Поль такая идет в юбочке. На вешалочке ее. Вышла она из самолета. На заднюю лапку прикрепила так. И такая, не получилось. Такая идет. На этом все. Тут о нем почти нечего. Забыла еще. Вот здесь вот сердечко вокруг. Оно просвечивается, но довольно мутное. Двигать. И здесь такая наклейка. Если вот так держать его, на сердечко смахивает. Вот сердечко, видите? И с обратной стороны. Наклеечка такая радужная, как бы 3 цвета и сердечки. Всем пока!